чего начинается дружба. Сколько себя помню, я всегда был один. Никто не хотел со мной дружить, потому что я большой и неуклюжий. Со мной плохо играть в догонялки или прятки, поэтому я ухаживал за цветами. Но все равно мечтал найти друга, чтобы вместе играть и гулять. Однажды я гулял по полянке и услышал вдалеке шум. Пошел в ту сторону. Звук становился все сильнее, и я уже побежал. Может, кто попал в беду и плачет, а я как раз помогу. «Кто ты? Тебе нужна помощь? Я гулял по лесу и заблудился, и мне страшно». «Не бойся, я тебя не обижу, выходи». «А я тебя и не боюсь, я тут вообще от грозы прятался». «Точно, недавно была сильная гроза, ты, наверное, устал. Пойдем со мной, я тебя накормлю, поболтаем, расскажешь». «Конечно, с радостью». И мы долго гуляли у пруда, болтали, кушали малину. А ночью смотрели на звезды и все болтали и болтали до самого утра. «Знаешь, я бы хотел иметь друга, как ты. Но ты, наверное, не хочешь со мной дружить». «Нет, что ты, оставайся, мы ведь и так с тобой друзья». «Да, конечно, и с тех пор никто из нас не был одинок. Мы гуляли и болтали, вместе ухаживали за цветами в саду. Ночью смотрели на звезды и танцевали, танцевали под луной. И не могли уснуть до самого утра, пока не расскажем все свои истории, не выложим все то, что у нас на душе».